Интересно, конечно, у них тут столики, мебель. Вот такой столик. Открываешь, там что-то можно хранить. Тарелка на стене, зеркало. Еще одна тарелка. Вот такой столик. Маленький, на тонких-тонких ножках. Не знаю, зачем он. И комоды старинные. О, подписи даже есть. И еще есть такой комод. Необычной формы. Ретро стиль. Угу. И картины из ткани. Прям из ткани на стенах. И еще классная фишка, это такие вентиляторы на потолках.